Всем привет! Меня зовут Земфира. Добро пожаловать на мой канал, на канал The Handmade. Это четвертая, заключительная часть видео мастер-класса по вязанию вот такой вот пандочки. Провязали мы с вами 9 рядов без изменения. В каждом ряду по 36 столбиков без накида. И в следующем ряду будем вязывать ушки. Для начала провяжем 8 столбиков без накида. 1, 2, 3, 8. Далее берем одно ушко и привязывать к голове игрушки мы будем именно тем краем, где делали обвязку. Итак, прикладываем вот таким вот образом. Вот он, верхний край обвязки. Вот эти вот две крайние петли, там где у нас остались хвостики, вот эти две петли и привяжем к голове игрушки. Начинаем со второй петли с конца. Подхватили вторую петлю с конца и провязываем столбик без накида. Далее крайнюю петлю на ушке подхватываем, петлю на голове тоже подхватываем и провязываем их вместе вторым столбиком без накида. Вот эти хвостики вот так вот перекидываем, чтобы их спрятать в голове игрушки. Далее по голове игрушки вяжем 18 столбиков без накида. 2, 3, 4 и 18. Берем второе ушко и прикладываем уже так, чтобы у нас вот эти хвостики оказались наверху. То есть будем здесь ввязывать другой край ушка. Тоже привязываем к голове игрушки двумя столбиками без накида. И до конца ряда нам осталось провязать 6 столбиков без накида. Новый ряд отметили и в следующем ряду вяжем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Далее вяжем одну убавку, провязываем 2 петли вместе за передние стеночки. Такую комбинацию повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 30. Новый ряд отметили. В следующем ряду нам нужно будет провязать такую комбинацию: 3 столбика без накида плюс 1 убавка. Итоговое количество петель у нас должно получиться 24. И при этом нам нужно будет ввязать второй край ушек, тоже по 2 петли, а 3 серединные петли ушка останутся не задействованными в вязании. Итак, давайте начнем. Вяжем сначала 3 столбика без накида. 1, 2, 3. Далее вяжем убавку. Далее вяжем 2 столбика без накида. 1, 2. Теперь подхватываем ушко и вторую петлю от края вяжем, провяжем вместе с головой столбиком без накида. Провязали. Теперь нам нужно провязать на голове игрушки убавку и провязать вместе с петлей ушка. Итак, что мы делаем? Подхватываем, помогаем себе вспомогательным крючком, подхватываем петлю на ушке. Далее на голове игрушки подхватываем 2 петли вместе за передние стеночки и протягиваем через все петли рабочую нить. Протянули и провязали до конца.
Далее вяжем 3 столбика без накида. 1, 2, 3. 1 убавка. Повторяем 3 столбика без накида. 1 убавка. Далее вяжем 3 столбика без накида. 1, 2, 3. И вот теперь у меня здесь получается так. Сначала делаем убавочку, подхватываем вспомогательным крючком первую петлю с края на ушке. На голове игрушки подхватываем 2 петли вместе за передние стеночки, протягиваем рабочую нить через все петли и провязываем столбик без накида. Далее подхватываем петлю на ушке и на голове игрушки, провязываем столбик без накида. Далее вяжем по голове игрушки 2 столбика без накида и делаем последнюю убавочку в этом ряду. Новый ряд отмечен. Вытягиваем слегка петлю и на этом этапе наполним голову игрушки наполнителем. Далее будем фиксировать глазки, носик и еще пятнышки. Для начала определимся с пятнышками. Располагать их будем вот таким вот образом. Вот это у нас конец вязания. Вот, и на этом это вот 2 кончика. Прикладываем этими кончиками. Получается, чтобы они смотрели наверх. Вот таким вот образом. Теперь мы определили, где какое пятнышко будет, на какой стороне. И теперь, значит, на ту сторону и прячем вот эти вот хвостики. Просто как бы протягиваем между стеночками петель. Их просто зафиксировать, чтобы они нам не мешались, под крючком не болтались. Вот так вот лишнее отрезаем. Носик фиксируем между 5 и 6 рядами, если считать те ряды, которые мы вязали 9 рядов без изменения, в каждом ряду по 36 столбиков без накида. Итак, вот он, 1, 2, 3, 4, 5 и 6. Ровно посерединочке между 5 и 6 рядами зафиксировали носик. Глазки фиксируем между 6 и 7 рядами на расстоянии друг от друга 5-6 столбиков и фиксируем вместе с пятнышками. Продолжаем наше вязание. В следующем ряду вяжем 2 столбика без накида, 1, 2, плюс 1 убавочка. Такую комбинацию повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 18. Провязали, новый ряд отметили. В следующем ряду вяжем 1 столбик без накида плюс 1 убавка. Так повторяем до конца ряда. Итоговое количество петель у нас должно получиться 12. Провязали, маркер можно уже снять, он нам больше не понадобится. В следующем ряду делаем 6 убавочек подряд. И итоговое количество петель у нас должно получиться 6. По ходу вязания дозаполним голову игрушки наполнителем. Итак, вяжем 6 убавочек подряд. Провязали, ниточку протягиваем и отрезаем ее, оставляя хвостик длиной сантиметров 10. И этим хвостиком стягиваем вот это вот отверстие на голове. Как я это делаю, я подробно показываю в вязальном видео шпаргалочки. Ссылочку на нее я оставлю в описании под этим видео. Далее пришьем хвостик. Я уже ниточку зафиксировала, ниточку швейную сложила вдвое для прочности.
Прикладываем хвостик, ориентируемся по правой ножке игрушки, то есть верхний край хвостика должен быть на уровне этой резьбы. Хвостик наполнителем не наполняем. Пришиваем по кругу, подхватывая петлю на хвостике и столбик на туловище игрушки. Далее пришьем пятнышки к голове игрушки. Ниточку на этот раз я вдвое не складывала, тут достаточно и одного слоя. Зафиксировала ее и вот так вот по кругу пришьем с легким натяжением. Когда пришиваем вот эти пятнышки, то вот этот нижний край стараемся как бы немножечко оттянуть его в сторону. Далее сделаем утяжечку на мордочке. Берем швейную нить, сложную вдвое, швейную иглу и заводим иглу посерединочке, ориентируясь по носику, в первом ряду из тех 9, что мы вязали без изменения. Завели и выводим у нижнего края глаза, где-то отступая 1-2 столбика. Подтягиваем, здесь оставляем небольшой хвостик. Далее заводим иглу вот в этом месте. Получается, где-то мы тут обхватываем 3 столбика. И выводим к первому хвостику через столбик. Теперь помогаем пальцами, сжимаем вот так вот мордочку, подтягиваем, смотрим, на каком уровне мы хотим сделать утяжечку. И завязываем на узелочке. Я сделала 2 утяжечки, то есть у каждого глаза по нижнему краю. Теперь сделаем 2 утяжечки по верхнему краю глаза. Одна утяжечка здесь, одна утяжечка здесь. Как мы это сделаем? Заведем. Здесь нам понадобится, я забыла сказать, что здесь нам понадобится игла подлиннее для этой утяжечки. Итак, берем иглу швейную подлиннее, нить сложную вдвое для прочности и заводим иглу с задней стороны головы в том ряду, где мы делали 1 столбик без накида и 1 прибавочка. Заведем вот здесь вот где-то вот сбоку и выводим у верхнего края глаза. Протягиваем, здесь оставляем небольшой хвостик. Заводим иглу, также как бы обхватывая 2-3 столбика. И выводим к хвостику этому через столбик. И также помогаем себе пальцами, делаем утяжечку по верхнему краю глаза. Но только будьте внимательны, следите, чтобы вот эта нить не попала между глазом и серебристой вот этой вот блестящей прослоечкой. Вот так вот подтягиваем. И сзади завязываем на узелочки, лишнее отрезаем, прячем хвостики вовнутрь головы. Со вторым глазом делаем точно так же. Дорогие волшебницы и волшебники крючка, мой мальчик-пандочка полностью готов. Я уже вышила брови и черточку под носиком. Я не стала этого показывать, потому что даже новичок с этим самостоятельно справится. И на украшение я остановилась на розовом бантике. Такая вот розовая бабочка, чтобы он как-то, этот мальчик, вот гармонировал с девочкой. И что еще я хочу сказать. Если на этих пятнышках
у вас слишком большие выпуклости из-за того, что мы вязали его столбиками с одним накидом, вот, допустим, как у меня с этой стороны я уже подправила, то берем вот такой вот крючок и тупым концом вот так вот как бы вовнутрь проталкиваем эти столбики, чтобы слишком не было так вот выпукло. С обратной стороны у нас получились вот такие вот ямочки. Я, правда, уже здесь все подровняла и подскажу вам. Берем крючок, заводим вовнутрь и как бы к этим ямочкам слегка так осторожненько, чтобы не задеть ниточку, которую мы делали утяжку, вот подталкиваем к этим ямочкам наполнитель, чтобы не так сильно бросались в глаза эти ямочки. На щечках мы тоже с внутренней стороны к щечкам подталкиваем наполнитель, чтобы щечки были такие пухлыми. Только осторожно, опять напоминаю, чтобы не задеть, не порвать там ниточку утяжки. Вот она моя парочка. Кстати, ушки, там, где остались 3 свободные петли, которые были не задействованы в вязании, я не стала пришивать. Как бы, я думаю, и так тоже будет неплохо смотреться. Как бы дырочки там не видны. Он как бы плотно прилегает к голове игрушки. Поэтому, думаю, можно оставить и так. Кто не подписан на мой канал, предлагаю подписаться, нажать на колокольчик, чтобы не пропустить еще много интересных мастер-классов. Всем спасибо большое за вязание вместе со мной. Всем пока-пока!